Всем привет, народ, с вами сегодня Level Up Show, и у нас на канале второй видос по игре Репа. Первый видос был не такой интересный и смешной, но этот видос обещает быть намного смешнее и интереснее. В общем-то, не буду вас долго задерживать своими разговорами, готовьте чаеку, берите печеньки и погнали смотреть наш видос. А чё, Олег, мам? Let's go! Это типа рекламная пауза? Да. Музыкальная пауза. 50 Так, а у рублей нас, за он время уже живут. первый. Нормально. Так, Кто ел визги, сегодня крики, я грибы? надеюсь... Ты. Опа. Что? Я надеюсь, визги и крики приветствуются. Конечно. Я Нам с тобой давно- буду кричать. Нам Я давно не кричу хватало больше свежей всех крови. всегда. Здесь две свежих крови, Олег. Поехали. А, Макс, ты что, тоже не особо шаришь, да? Я... Единственное, что я знаю, это то, что я умею громко кричать. Мне остальное не надо. Максим, Это кричи, лучше. кричи на меня. Главное, Кричи на не меня психнуть. полностью. Это услышали, да? Я услышал. Я рада, мы стали ближе. Чукай нахуй весь свет. Что это за хуй? Почему ничего не видно? Блять! Нихуя себе. Паш, ты белый или ты черный? Я чё? Я... А, ну понятно, кто тут главный гандон. Где? Блять, Биба и Боба, я вас путаю. Кто ганду? А, вот. Спасибо, Боба. Вот Биба, вот Боба. Всё, не меняйте цвета Биба, Боба. Так, ты Олег. Да. Ты Олег. Все уже съебали. Я запоминаю вас. Не меняйте цвета. Ребята, покупайте игру. Хотите взять с собой. Ой, мне звонят, сейчас сек. Алло? Алло? Чего? Алло, алло. Алло. Сейчас приду. Я охуела. Так, я через минуту А чё за работа? А, нихуя себе. Бля, надо как-то вазу доставать, я хуй. Ну так пошли достанем. Так там это, руконожник. Поппи Плейтайм, как я ее зову. Ну, Да и ёбаный. Блять, и вдвоем отпустили. Бэби-бэби. там эта хуйня! Там эта тварь, которая, блядь, кукла ебаная. Спаси, Олег, спаси меня. Да бля, не получилось. Бабуби. У тебя все хорошо? Кто-то умер? Да, пошли. Да вроде нет. А что с ним? Он блюет. Когда попил охоты крепкий. А, О, ты живой, на удивление. Наверное. Только там Олежка блюет. Ну это пусть. Нормально перепил. Это Никон 30. Да, да, она страшная, пиздец. Я еле убежал. Роняя аккаунт. Можно точку просто закрыть. Да можно. А, ну идет сюда. Ой, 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 ой. Так, погнали просто отведем на точку. Да, погнали. Нельзя! Вася, нельзя туда. Хозяин, что ли, указывает? Кошка из окна второго этажа хотела выпрыгнуть. Где точка?
Да вот уже здесь. Хороший вопрос. Давай закидывай. Все, поехали. Легчайшее. О чем? ХПшку Я про вас. Ты Что берем, что берем? Про нас? Простите Ё. человека хпшка, я из-за Паши О, случайно я поехал знаю, по что предметам. нужно взять. Это стоит Что? 8000, но это стоит Я за того. тебя по Софье предметом поехал, если случайно. Я, Причём? меня. Я тут при чем? Это все идет нахуй. Попал в тележку. Погоди, Я это тут. нам надо. Это тоже идет нахуй. Что это? Это Да, тоже идет. Давай. О, Ну-ка, А зачем большая? Еби ему. Она а нам зачем пригодится. большая? Ты, сука, Так потом. большая. Что за вопросы? Где вопрос? Ладно. Какие вопросы? Нам нужен сканер. Нас слишком дохуя. Какой сканер? Ну как? Ну типа количество людей. О, гранаты! Большие гранаты, вот это нам нужно. Вот это нам точно нужно. А маленькая же аптечка есть. Так, Да у нас уже денег не хватает. Тебе похуй. Чё так дохуя? так, Влад. Так, Блэд. Бегите, Хватит вас сейчас молотком прибьет. махать тут, блять, около магазина. Стекло еще разобьете. Не сказать, сколько будет. Дабы не растягивать видео, которое и так получилось слишком долгим, я, пожалуй, вставлю небольшой фрагмент со второго уровня, и мы сразу перейдем к третьему. Подумала, почему нет. Ну, это там монашка. Она страшна. Да Меня ладно, защитили. действительно страшно. Ты, блядь, когда со мной под одним столом сидишь, закрой пиздак свой, блядь. Почему? Ты вообще привлекательно говоришь, что она хочет пойти тебя обнять и меня заодно. А, она тоже слышит? А что ты раньше сказал? Куда я знаю, блядь. Вы можете уже не Ну а что пить? тогда выебываешься? Софа жива. Доебалась. Обнять хотела. А, Олег уже съебался. Ладно, я А тоже. Софа? Где Софа? А Софа В там соседней ещё. комнате. Мужики называется, женщина оставили. Ого, и не говори. Только по крикам, как будто бы Софью... Так надо. Чего? Софа, нам не нужна тележка уже. А что Нас случилось? приби... Чё за хуйня? Не будем закрывать точки до момента, пока мы не убедимся в том, что мы все туда понапиздим. Нет, Олег, мы будем как делать, как мы хотим. А что с ведром-то делать? Хорошо, тогда меня тоже не осуждают. О, ну-ка, подожди. А его можно? Подожди. Будем Ой, осуждать тебя. Возьми в руку и Я нажми буду один. осуждать тебя. А я буду осуждать тебя. У меня есть Я багаж. буду осуждать Суди тебя. меня. А можно я с вами втроем буду осуждать? Давай его будем осуждать просто. Я Осуждаю. Я сзади буду его осуждать. Все осуждаем его все вместе. Я Кстати, спросил, второй. ты же в курсе, что ты мне сейчас хотел... Ты мне здоровье переливаешь, если бы у меня было неполное, ты же в курсе? Пусть. Чё? Ладно, ты потом узнаешь. У меня вообще 26 хп благодаря тебе. Я же не выебался. Так вон, аптечка там лежит. Нет, это я А не я- тебе, это я Олегу, он по мне Да я нажал в и курсе, я здоровье знаю, что переливал. тебе здоровье переливает таким. А нахуй ты мне здоровье переливаешь? Отошли. Ёбаный в рот, это буква Б. А чё у тебя глаза так... как Это будто вообще-то герб Перми, какать если ты не в хочешь. курсе. А вас не смущают эти цвета? Это, по-моему, не герб Перми. ты- Меня смущают твои глаза. Бля, давай Так как ты не два солевых напрягайся. наркомана ходить. Короче, мы солевые наркоманы, вкусно. Осуждаю. Блять! Блять! Ты нахуй!
Блядь, я обосралась! А я чё? Макс, я тебе говорю, что ты страшненький. А я чё сделал-то? Блять, за хуй Блядь. собачий. За хуй собачий пизды получил. Ой, это кто? Вот, давайте его его можно? отпиздим. А его можно носить? Помогите нам, берите его нахуй. Вверх-вниз, вверх-вниз. Ой, Блять. Это окунь. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. зря я встал, конечно, зря. М. Я Меня думал, он этот понизу карапуз шмаляет. отпиздил буквой П. А, тебя тоже? Заебись, Да. блядь. Мое хп плакало, блять. Мое тоже. Что ж, вот и конец. Ну если бы у меня было 100 хп... А у тебя сколько было 100 хп? У меня 100 было Блядь. ХП. А, сотка? Да. Да, он Вы ваншотает, что, нахуй. все поумирали? А, вообще. Да, потому что этот ебаный карапуз буквой П меня отпиздил. А кто из живых есть, ребят? Софа только остался. А что, слышно теперь, когда мертвые говорят? Вы чё? Да. Нет? Ну как умудрились так уедь? Мне почему-то кажется, что он нас слышит. Они втроем Не, посмотри. это просто одна ментальная Действительно, связь. как мы умудрились, блядь? О, Что делать? а почему он слышит? Мне Тебе кажется, он кажется. чувствует меня, Он чувствует, естественно. когда я рядом его очко вжимаю. Вот он, Чё, Дэнсер, положи Дэнсер. Софа на дискотеке. Ох, ёп. Ребенок, О, вообще. пиздячек сейчас дадут. Выпей перед семинажом. Пожалуйста. Ха! Паша, обернись. О, нихуя он Не, сам не себя Паша, это ебанул. Софа. Ой, у него страшнее. А, Да, блин. Софа желтая. Блять, А, мы Я все ваши деньги души проебали. шептал. подожди, если тут был ребенок и клоун, тогда чью сферу держал ребенок? Кто Вот, здесь можно еще сдох? Утка ебаная. А, Да, и так, чудище. ну теперь еще и ребенок сдох. Сейчас он клоуну пятюню планирует дать или чего? Ну, поздороваться надо, блядь. Держи Говорится, краба. общий салам, блядь. Мне кажется, я сейчас пем буду говорить, ну? Не. Не вылази, Софа. Сидят. Жопа Вот это, да, у этого? А, Упа. Да. Где? Ее просто Пошёл, пинают в спасай. задницу. О как! Хуярит. О как! Я вообще не выкупила, что произошло. О! Победа! хорош. Что произошло, кто мне Ребят, не как дела? объяснит. Я насрала в конец, пошла. И насрала, и Здорово, нашла. Всё. парни, как дела? Сидим, случилось-то? смотрим за Пашей. Ура! Как она меня убила и спряталась? Блядь. Почему? Она просто близко вплотную подошла, когда ты вплотную стоишь, он начинает У тебя меня, кстати, пинать. есть Игрушка одна маленькая за тебя. аптечка. Вы там на камне ножницы бумага сыграете, кому она достанется? Какая игрушка? Кто? Она достанется не Олегу. А что за игрушка? Блядь. Кто? Аптечки. А, Ну, блядь. Блять, ну да, кстати. Олегу она точно не Так- достанется. так какая нахуй разница, если Паша нас сейчас воскресит, то в целом 50 хп пойдет. Купить надо целых. Вот надо же было Остается только, всем. ну, маленькая мелочь. А вы меня слышите? Всего 5000, да. Так маленькую аптечку я использовал, да, слышно. Блять, как я обосралась, ребята, надо пойти вообще поменять штаны, блять. сейчас. А, Стараюсь заспидрать. Пиздец, я чувствую, как у меня пульс просто подорвался, нахуй. Пиздец. Ладно, Самое пока там интересное, я Паша её вижу, занимается блядь. хуйнёй, пойдём Блять, курить. вот это... Блять. яичко. Сука. Ты не доведешь его. А, минус. Ой, это то яйцо, которое, если, типа, знаешь, повреждать, оно становится, ну, другого цвета. Ты, это, ты его вряд Типа ли синего, доведёшь. да, перекрут. Да я Ну, да, я его да. вряд ли донесу, блять. Ты можешь его донести до этого Он напрямую. тебя не А услышит. все, чи-чи-чи, я знаю. Так, я же в тебе зашла в Дискорде. Бля, зачем?
Я думала, вы тоже в дискорде сидите, разговариваете. Нет, мы не читеры. А, блядь, я другой стол. Ой, там бананчик лежит. Чё этот бананчик дает? Да, можете не разговаривать сейчас. Блядь, кому зубы? Тут свистанул. Да. Нельзя свистеть, денег не будет, меня бабушка учила. У нас их тут и так нет. Ничего, сейчас Паша заработает. О, нет, я Ну, кого-то Гефридза проебал. Может быть, война. О, блядь. Да, я мертва, чё я боюсь-то? Так какая-то тварь, что ли, воскресилась? Ну, походу, по звукам было, да. Я четверть. Уй. Аж целых $281. Нормально. Блядь. Сосал. Я тут. Я? Да меня фамилии не нет. Блять. А там разве что-то лежит вообще обычно? По-моему, давай. И чё, а все что ли? В смысле? Блять. A few moments later. Сука, ее надо быстро, да, так? Да ебать! Раз. Да ёб твою мать. Мне вас подхватить отсюда. Там как там говно какое-то. Да, но другое. Ну, ты отойди, залезь там. Я не могу. Ага. Плохо. 2 hours later. Секунд. Блять, закончилась энергия очень вовремя. Ребят, готовы ловить? Да. О, салам алейкум. Да, да. Давай быстрее, пока деньги не перемешались. Ловите! Ловите. Ловите! Да не получается, словил, понесли. Блядь! Убийство. Охуенно. Ну, хоть что-то стоит еще? 9,5 тысяч стоит. Нормально, заебись. И телегу сразу. Давайте. Отходите. Пойдет. Заебись. Блять, я тележку не сам. Теперь уходь просто. Паша дрочит, я его не буду. Да. Паша дрочит, я бы... Что? Я тоже. Там children! Child free, нахуй. Ух, ёпт. О, он же отпусти меня, блядь. Тихо. Вот поэтому чел. Ну там еще и утка доберет. А у меня ведро есть ручки. Да, схуяли я, ты жопу дал. Я тебя ебаный, пошел нахуй. Поджопник. А где Софа? Пошел нахуй. Пошел нахуй. Софа, ты где? Пошли. Да? Да. О, салам алейкум. Ай, хуй с ним. Да похуй с этим ведром. Клоунесса, пионесса. Давайте, let's go. Так, а где еще один? А Паша уже приходит. У нас вообще двое показывает живых. Трое. Четверо. нас. Всё-таки не знаю.
Что, нас четверо? Сейчас. Показывает 4. Бля, Ага. Паша сдох. Только где? Как эту сучку убить мелкую? Ну, давай вдвоем, чё? Я не умею. Кто-нибудь, кто умеет, поймите его. Ну, вместе. Я полон нахуй. Так ее, блядь. Все. Во, хорош. Паша пришел с нами. Нашел. Все, поехали. О, Макс, ты мой герой. Да, это с тебя интимная фотка. Надо легонечко, Ну, нежно. аккуратненько, это не про меня. Погнали. Ой, блядь. А у нас гранат нет, мы тут воевать вообще никак не сможем. Да? Есть Хорошо. такое. Если только гномика не найдем. Ха. Гомика. Погнали. Что-то у меня стата не прибавилось по скорости. Прием. Как мне? У меня стата по скорости не прибавилась. Нажми тап, какое у тебя улучшение? У меня my play account и слит. Но у меня 40 Сейчас- стоит. Скорость бега вообще. А, Да. Немножечко быстрее. Там единица безымянный на тап нажимает. У меня безымянный на А нажимает. Да. Так он и туда, и туда. Блядь, что нахуй? Кто закидывает сюда какое-то говно? А как мне налево идти, если я тап нажимаю? Наля? Никак. Ебать, не хватит. Ты должен быть скоростным, ты понимаешь? Ты реально мизинцем на тап нажимал все это время? Я не вообще на табом не пользуюсь в этой игре на фоне. О, Я в ахуе. я тоже мизин. Вы чё, блядь? Это не я был. Это кто-то зацепил. Да заткнись ты уже. Ну кидай уже. Так, я тоже мизинцем. Паш, ты меня я пугаешь. Ну ты мизинцем. куда с ним идешь-то? Ну положи ты его в тележку, ну сейчас разобьешь. Твою мать. Сюда хочу. Ой, тут и на пришеленец, и ведьму. А, это Чилден. Ходит, бродит с ним, блядь, туда зашел, сюда зашел. Ребенок. Что, петушиный ребенок? Ну этот здоровый, который тень, на него смотреть нельзя, короче. О, блядь, мегамозг еще тебя не хватало. Блядь, да выкините ту дверь нахуй. О, тут еще кубик. Тут еще один кубик большой. Где? Давай заберем. Еще Блин. и Вот это очень. Наш любимый дед. дед. Реально? Реально. Блядь. Пошел нахуй. Хуев дед. Дед хуев. Ой. Будь здоров, блядь. Не кашляй. Блядь. Паша. Так, надо кубик забрать этот. Моя кредо по жизни жить до конца и умирать максимально идиотским способом. Блин. Ой, как мягенько. Ебать, еще кубик принесли, нихуя. Да нормально. погоди ты, блядь. Да куда вы его, блядь, на точку отнесите сразу, я с тележкой дальше поеду. Там дед и Паша побери. Ёбаный в рот. Блять, что там сзади мешается? Давай сюда, блядь. Бабки. А где все остальные?
Остальные пошли кубик на точку относить. Сейчас мы тут еще по мелочи понаберем и пойдем закроем ее нахуй. Там деньги, там баксы выбирай. Кэш, наличка. Да. Куда надо в котел бросать? Не О. надо в котел ничего бросать. Там рядом эта хуйня стоит. Можно самому залезть. Да, покупаться. Вот, этот ребенок Андона не залупный. хватало. залупный, чмошник туда. Ой, ебать, еще украшено. О, не. Вон там стоит. Подожди, припились. То что? Ля-ля-ля-ля-ля. Можно закрывать такие точки. Пойдем закроем. Еще что-то есть. Ну, не типа сюда вот, А, ну вот вторая точка найдена. О, Это ключи. Кубик, кубик, кубик. Давай в флешку. Ну, ну давай. О, разъем. Нормально. Ну, Чин-чин-чин-чин-чин. Господи. ты говорил, что ты там вторую точку на эту увидел? Да, Иди. пошли. Ай, блять, я либо до конца Сзади, живу, сзади. либо умираю в тупой ситуации какой-то. Сейчас я его задавлю нахуй. Хи-хи-ха-ха. Оказывается, его можно двигать телегой. И вон туда до самого конца надо. Заебись. Активируй. Активируй. Пока денежки рядом положу и с тележечкой пойдем дыбать деньги. нет, там ничего не будет, ну ладно. Да, вот тут, прям наверху. Ладно, посмотри сверху на полочках. Вот надо мной, которая. Не-не. Не? А могло быть. О, ништяки. Есть что-то? Давай, Точку оставим. ловлю. Роняю, раз, два, Давай. три. Потому что туда... Поймал, бля. Паш, еще будешь ловить? Какого хуя? А чё, Паша сдох? Ну, естественно. Он сказал, кидай, я ловлю, блядь. А лежит тут еще клоун этот лежит. Ты будешь забирать? Какого хуя? Ну, естественно. А как он сдох? Он сказал, Не кидай, знаю. я ловлю, блядь. Я повернулся, он умер. Что тут? Аккурат это. Пусто. Да не. Ну, может, там что-то есть. Ну как? Пока никак. Кукуляля. Чичи-гага. Чичи-гага. Да ёб твою мать. Будь здоров.
как туда залезть? Вот сюда. Хорошо. На вот эти шары наверх потом. А, это что? Я думала, это нарисовано. И наверх, а куда наверх? Чё? Давай здесь. Будь здоров. Не кашляй. Ай, бля, на что ты надеялся, бля? Хе-хе, блядь. Ну все, понесли. Телегу предлагаю ставить. Олег, туда, блядь, нахуй, ты да. вообще А, такой знаете. гений, блядь, спровоцировал деда, главное, нахуя. В смысле, нихуя? Ну Ради хватит деньги контента. пинать, блядь, может кто-то положит их. Нихуя Ой. себе какой Да ты. нахуй эти деньги? Ходит, пинают, блядь. Эй. Шли все А нахуй. если вас попинать, да? А можно меня не пиздить, пожалуйста? Не можно. Минус Софа. Остались только мы с тобой пошел. А, нет. Софа. Софа, вылази. Осталось Максончика забрать. Надо, короче, тележку отвезти туда на 3-ю точку и потом грифон вот этого оттащить. Я не думаю, что мы вдвоем справимся. Ну ладно, надо попробовать. А где 3-я точка? Там Вот по откуда карте дед нет. идет. Да, давай дотащим, рядом поставим мешок с деньгами. Заебись. Всё. Пойди. Ёб твою мать. Хуёво, ну, Ох, ты смотри, у вас всех сторон. пошли, можем. Гэмбли. Красавчики в натуре. Да, ребята. Да, только хуёво донесли, блядь. Да не, нормально. Куча миллионов просто. Воркутную. Старый пидор. Понесло. И не говори.
Ты это им скажи, не говори, им сейчас это нужнее. Господи. Пиздюк еще это. Блять, 2 пиздюка. Запомни. Согласен. Ну, нормально. А это 4-й был уровень? А хуй знает. 3-й, по-моему. Есть. Да нет, 4-й. Это получается сейчас дальше будет первая лунная фаза. А чё вот это за хуйня, кстати? Какая? Вот это. Это для зарядки. Сюда ставится, ну, сюда после покупки появляются кристаллы, которые энергокристаллы в магазине покупаются, а сюда кладется какой-нибудь предмет для зарядки. Пистолет там или еще какой-нибудь хуйня. А, типа заряжается пистолет. Да. Ага. Ага. Хороший вопрос. Ну не переживайте, теперь его не будет. Если кто большая Потому что птичка, теперь сколько будет похиляет, восстанавливаться всего остальные по меньше. 30. Что 35. такое escape to skip? Там пиздец? А, Escape to 35. скипнуть. Нажми escape, чтобы скипнуть. Блять, а Ура. как? Оу, щит. Вот ровно на таком говне, Блядь. когда первая херня была вот такой, вот я тут и проебал тележку, вот прямо вот здесь сбоку, Паш, вот прямо вот сюда. Паша тебе расскажет, как я тележку поебал. Я Вот только прям не вот проебывал. Сука, нахуй. ебать, я испугался тебя, Олег. Бля! Пока. Пацан к успеху шел. Не получилось, не фартанул. Это вот Ой, проебали? обожаю эту хуйню. Я зато пилу поймал, Паш, ты не представляешь, какой я молодец. Вон, аквариум лучше поймай. Олег, поймай. Я это не поймаю. Наши Олег, может, любимые еще ямы. поймаю. Это не просто ямы, это ямы с душой. Душком, блять. Паш, возьми кубок, пожалуйста. Паш. Нет, я не умел этих. Нет, в смысле, подожди. просто подойди. Да, давай. Я взял. А теперь как-то мне тут надо выбраться. О, Олег, Ну, берем. Он вроде С приземлился. Божьей помощью. А где он приземлился? Сейчас, подожди, я хочу сначала... Ебать, это сейчас что было? Пацаны, нет, шарик! Это лягушка была? Я не успел поймать. Да что происходит у вас там? Тарик. О! Заебись. А кто это был? Тарик. О, смотри, блядь. О, и Олег тут. О, да. Паш. Давай, как там? Вот. Я боюсь прыгать. Так не надо прыгать, ты просто спустись. Лестница есть. Ой, Возьмите голову Олега и отойдите, пожалуйста, потому что 6300. Давай, я возьму, поставь. Такое? Отойдите, пожалуйста, отойдите. Я чуть не упал. Там, короче, Я иду десятка в и тележку. 18 тысяч. И еще у нас Это глаз. на другую точку. Похуй. Это глаз. Там еще с нами из монстров глаз. Так, Какой сколько глаз? где? Ну, на потолок. Сюда, Олег, на меня. Нет, я хочу сразу в эту хуйню отнести. Ну, сюда, говорю. Сейчас. Тихо. Давайте этот большой аквариум на следующую точку. Осторожно, не бежать. Давайте, ну, блять, ладно. Сейчас. Ой, блять, я обожаю этот капсул. Может, ты отойдешь тогда, если ты это обожаешь? Давайте. Тихо. Что за звук был? Это кто-то визгнул или это дед? Это я вздохнула. Ребят, Что-то тихо. Это я была вообще-то. Макс, Сов, если вы хотите что-то поднять как бы повыше, нужно смотреть вверх. Я А не у понимаю. нас сил хватит поднять. Вот Ну именно. все, мы притащили. Ты уебал ее. Это не я. Все понял. А, чё? Много будет дорого, не надо. Отодвинь! Блядь, отодвинь. Все. Похуй. А Дальше. что, почему? А, Давайте Паш, ты дальше. жив? Мне показалось, ты упал просто. Да, вот, куда-то правда. Так.
тележечка вниз. Там Наверху огро- что-то есть. огромный трансформатор за 18 тысяч в том числе. Опа. Где? Я пивом, ребят. Если ты пойдешь за мной, я тебе Покажу, но А. он далековато. Ну тогда потом. Где тележка? Тут тележка. Вот здесь вот прям внизу. Я закрываю точку? Мне не хватит дать закрыть. Что ты мыкаешь? Вот и ты испугался. Вот это Там хоть еще- десятку стоит, а там Та- дальше... Там еще немножко денег нужно, чтобы точку закрыть. Ну вообще-то там можно закрыть уже сейчас. Да? Ну погнали. А, реально можно закрыть. Я алмазик закину. Осторожно, главное тележку не урони. Я Осторожно. держу ее, Осторожно. если что-то хватится. Вот, все. Так. Кстати, мы не подхватим, потому что она нормально везет только с той стороны. Все, давайте вот этот ящик закидываем. А как Ну, мне аккуратно. на время на тележку? Ну, ну, мы с Пашей вот так. Давай, тележку вталкивай. Боком, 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 боком. Нормально, все Пойдет, хорошо, все да? хорошо, все хорошо. Отходи, отходи, отходи. Ебой. Ну, бля. Да брось тебя не так. Не бросай, там только что кричали. Возможно, это был Максим. Запускай, запускай, запускай! Что случилось? Не спускай, наверное, я не знаю. А, А, смотри, бля. ой, блядь. Стоп, Оно же все летать живы? умеет, я забыл. Да. Интересно. А что там было? Что за крики? Ведьма. Ну там монашка. Бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля. Вот это хуйня. 5 живых или сколько? Все живы, все живы. Кроме Макса. У меня 5 показывается. Значит, Макса ждем. А он там потерялся или где? Мы Макса оживили. И оставили его там. Напоминаю. Макс? Максим. Мама! Меня трогали везде. Это же тот самый Покажи, где мессенджер тебя Макс. трогали. Везде. Блять, захожу в комнату, там и монашка, и эта тварь ползущая. Я так обосрался, пиздец. Ебалом не щелкать, главное. Сука, блядь. В большой семье там Жопа мне сожгли, клюнет. даже не заметишь. В большой семье жопа раздолбана. О, Паша, закидывай. Там что-то вкусное. Да, сам разберешься. Да, тут можно, я не умею. Я не знаю. О, яма. О, статуя. Ну и пошел на. Больно хотелось. Да. Давай это в яму хуйня? нахуй. За низ? Ну, как-то за голову Как схватиться. тебя взяли? Тихо, тихо. О, кстати, здесь же, Олег, есть вот это вот обновление, что Ебать. чем больше человек в пати, тем больше на аптечке. Ну-ка сложись, я тебе попробую подкинуть. Поставим пока? Давайте Ну конечно. поставим. Как-нибудь поставим. О, Хорошо. В люстре застрял. Тихо, поднимай. Давай, О, держу. ловишь? Чина. Паша, блядь. Ебать! Тихо, там алмазик еще. Там это, лягушка к нам идет. это не лягушка. Ну, лягушка, клоун с лазером. Хорошо. О. Хуй. Давай, Паш, держи его. Нахуй. Следующий. Этого мало. Следующий. Опа. Асталависта, бэйби. Ну, он вернется еще. А он вернется.
А он вернется. Мне нравится. Такие, а шо тут? База. Ага, понял. А там что? А там есть, что можно добраться. Олега, закинешь меня туда? Подожди. Понял? А там нет ничего. Да, давай иду. Там ничего, там нет ничего. Я посмотрю. Эх, жаль. Еще как. Ты что тут балуешься? Ну, блядь, ты чё нахуй? Ну, сука. Блядь, это жалость, ебать, я вас... Топ, нахуй. Нахуй, блядь. Ты так А не где делай тележка? больше. Я не знаю, я бегу просто смотрю, что. Товарищи, где тележка? А, вот тележка. Товарищи красноармейцы. Или коммунисты, кому как больше нравится. Да где? У меня 1700 пачей есть. Да вот сюда иди, налево. Вон туда, проходи направо, там О. увидишь тележку. О. Ну ладно. Уже. $50 нельзя мотылочку? Не, мы себе купим самый пиздатый. Купи мне стул, чтобы там... В Москве мы за такие деньги, конечно, можем позволить себе только стул. Там впереди Назад, вот назад, назад. башка. Дай Знаешь, пирожка. что в Туле за такое может? Это не башка. Башка дай пирожка. Это в Туле. Не позволит. Вот. Подходит мужик к монаху, а тот ему говорит: хочешь бритка, что сказал, эти знаешь, вот бритка, давай. Говорит: вот смотри, какая танка гусеница, левая или правая? Он ему отвечает: обои. Он говорит: пошел нахуй. И ты иди. Моя голова винт. Да, перед... Вас сейчас кушают. Вас и Кавказ. Яный вкусный вообще. Я тоже. Я соленый. Ты Во мне много говна. Да как же он Есть заебал. А я покрасил. Ну, пульты тут летают. Олега. Олега. А если... А что за хуйня? Я предлагаю забить на него хуй. Кто? Какой-то красный Да, туман блядь, летает. еще одна хуйня. Ой, блядь! Ебать там... Две хуйни. Так тут еще третья залагал. Она там в проеме двери зависит. А, нет. Да ёб твою Сигма, бой, сигма, блядь. Сейчас да
крокодя просто. Да ёб твою мать. Да они съебутся отсюда. Чё у вас тут развелось-то, блядь? Что ты хули тут челка сейчас? Ну, челюсти у него болят просто. Что? Туда. А вы ничего там не перепутали? Пошел нахуй! Ну, Что ты делаешь? Ну нет. Блядь. Это не смогло хоть на моду. Я почти допил эту бошку, блядь. Ну, поболеешь чуть-чуть, ничего страшного. а чё, Паша сдох, нет? Пиздец, ну, блядь, теперь. А я почти добил голову, нахуй. Кислотой плеваться тоже нам будет. Да, но не против головы. Опа. По мне дамажит. Она не дамажит, она хп восстанавливает. Давайте. Нет, я получила урон, у меня 80. Было 100. А, ну, значит, тут Кто просто- стрелял лазерганом этим ёбаным? Паша? Олежек. А, Лежа, блядь, он в меня голову запустил 2 раза. Я охуел. Я только хочу к вам прийти, выхожу, вам меня закачали. Блядь, а тут Тихо, есть тихо, арку проблема. донесем, отодвинь тележку. Держишь? Да. Бля. О, маньяк-насильник. Стой, только не закидывай. Давай. Может, еще А что-то? как Паша тут сдох? Подожди. Давай, оставлю. А Паша сдох? Ну, вроде да. Нет, или да, нас 4. У нас давно 4. Голова лежал. Я могу предположить, что если все живы, кроме Паши, то шо? Ну да. Тихо, Софа. Еще вкусно есть. Не ломай только арку. Зем. Ну, блядь, это обезьяна. 900 бачей. Чё, может, тут что еще? Тихо. Нет, тут нихуя нет. Нашли голову? Она в тележке вроде как валится. Чё, Ладно, пытаемся давай уже скрывать? доведем, да. А Олежа где? Да вон там Съебался? с кислотной башкой разбирается своей. Быстрее. А ей пизда не придет, если она так торчит? Да не. Возвращение. Не давай больше Олегу стрелять с твоей пушки. Я знаю, где он, его тащил невидимка. Завалите ебало. Кто меня, блядь? Я, сорян, случайно. Блядь, вот это я охуел. Да вы так резко остановились просто, что я охуел. Такого пендаля нет. Я чё, блядь, не расслаблялся. Чтоб не втыкал. Хули такая. Так, Паша опять сдох. Блядь, да ёб твою мать, закидывай его сюда. А, стой, идет. Давай Пашиной башкой его отпилим. Погнали. А, вот и Олежа. Олежа, стреляй. О, добил, слава тебе, Хорош. господи, боже, я как выжил-то вообще? Но Паша не выжил никак. Пашу треснули, блядь, но он все равно сдох. Толпу резали, Вы бы да. видели, в какую жопу меня невидимка, блядь, отправил, это просто очко нахуй. Я просто бы замолчал, видел. лежал, молился и уже смирился со смертью, потому что я был буквально в куче всех, блядь, монстров, которые Ты есть бы на этой видел, ёбаной как карте, ты блядь. в меня эту ебучую голову 2 раза отправил, когда я только к вам хотел прийти.
Где... Ты понимаешь, что я выхожу сквозь проход, и в меня прилетает этот пальц. Подожди, у меня вьетнамский флешбэк. Где третья эта дырка, блядь, очком? Кто знает. Ну, все-таки Олег. Вы куда ушли-то? Я зарядил пистолет, ура. Блять! А вот сюда. Хорош. А вот Ты! сюда. Куда? А, пиздют! Пиздют! Цыгане спиздили. Цыгане спиздили Максона на улицу. Где голова? Чья? Чья голова? Нас 4. Я говорю, Макса на улицу выкинули. Голова деда, блять. Какого нахуй деда? Хули ты за мной ходишь и орешь? Есть челюсти деда, он летающий. Вот и башка. Ну и пиздец. Колбаса это дико. До свидания, нахуй. Такой. Вот, друзья, я подошел к концу наш второй видос по репа. Надеюсь, он вам понравился. Если понравился, то ставьте лайки, пишите комменты и подписывайтесь на наш канал. Следующий видос постараемся записать уже очень скоро, так что жмите колокольчик на канале и ждите наши новые видосы. Всем пока-пока.